Скажи, ласка, нашим глядачам, на вашу думку, сколько еще жители Донбасса могут мириться с таким ставлением террористов до них, как до бидла? Ну, я думаю, что не так уже и долго они будут с этим мириться. те моменты, когда звучит, звучит гимн других стран, когда звучат какие-то песни других стран, они не просто, скажем так, подогревают. Они просто являются катализатором изменений внутри тех украинцев, которые живут на территории, на оккупированной временно на территории на Востоке и вынуждены как бы некоторым образом мириться. Но чем сильнее, чем дольше будут звучать подобные не знаю, песни, мелодии, гимны, тем больше они будут являться катализатором взрыва. Взрыва, потому что только свой, только родной гимн, э, гимн любой страны, является некой такой, знаете, можно даже сказать, аффирмацией. Э, поддержкой э, народа, поддержкой себя, когда уже не остается никаких сил, ни надежды ни на что, остается вот гимн, э, который мы поем для того, чтобы поддержать свою силу духа, поддержать э, свои способности продвигаться дальше, отстаивать свои интересы, интересы своей родины, своей страны. Та а в них я так розумію, якщо співати чужий гімн, такого не відбудеться, скажіть мені, будь ласка, з історії хто ще з які режими прибігали до таких технологій ранкових співання гімнів іншої держави, і з якою метою вони застосовували такі от психологічні впливи? Ну це і використовується для того, щоб придавити, придушити, визвати стан покорності і к сожалению навіть стан, що ці люди. оставлены без своей родины, без заботы о себе, и теперь они принадлежат совершенно другой стране. Это, конечно, очень сильно разрушает, разрушает изнутри, подрывает устои, потому что люди, если мы говорим про взрослых людей, они все жили в какой-то стране, в своей стране, если отсюда мы будем смотреть, своей родине, на своей земле, и это входит, ну как бы впитывается с молоком матери. То есть даже вот спортивные победы, вы все знаете, да, первое место играет гимн страны. Вот, наворачиваются слезы, наворачивается такое беспокойство, увеличивается сердцебиение, то есть это уже такая вот вещь, как аффирмация, можно так сказать, то есть это то, что всегда поддерживает, то, что в тяжелое время всегда с тобой, и то, что сейчас, слава Богу, стало еще более сильным, в частности для Украины и флешмога, которые мы знаем, одним, другой стороны, он будет действовать исключительно разрушительно, еще раз подчеркивать о том, что происходит насилие, А не природне, какое-то там, не знаю, соединение или щось. Тобто, це всегда маркер такого вот неестественного підходу к людям. То есть, ну, действительно, такое вот отношение, як і є на самом деле. І на вашу думку, це призведе не до подавлення якихось патріотичних і повстанських настроїв, а навпаки, до їхнього збурення? Ви знаєте, я думаю, так. Да. Потому что э, украинцы это э, не те люди, не тот народ, который, и это доказано было вот, совершенно недавно, начиная с того же Майдана, да и всегда так было. Не, не те люди, которые будут вот, э, э, питкориваться из чь, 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 чьей-то силы. Мы можем долго терпеть, долго раскачивать, знаете, кажется, украинцы долго запрягают, но потом швидко женуть. И я думаю, что вот э, такой, такой вот гимн чужой другой страны, песни, которые не являются нам... И, скажем так людям, которые действительно являются патриотами своей страны родными, они будут вот знаете той нагайкой, которая знаете приведет в чувство, в таком смысле, сбодрит к тому, чтобы ну сколько мы это можем терпеть и то есть это точно уже не наши, это не наши слова, это не наш язык, это не наши песни. И... Зрозуміло. И наш... А если трошки от ширше поглянути, не лише на мешканців Донбасу, украинцев, а и там на мешканців Крыма и на э, людей украинцев, которые населяют материковую часть нашей державы. Де зараз немає ні війни, ні окупації. Скільки український народ може ем, спільно терпіти якісь негаразди? Ну от, наприклад, економічні. Ми бачимо там і курс долара, і подорожчання, інфляція. Ми бачимо ще якісь утиски там із приводу електроенергії, там економити газ, бо буде він дорожчий, його не вистачає, і таке інше. Е, українці вони довго терплять і, і іде ота межа для українця. Ну, правда, мы уже только сегодня сказали, что да, дол, дол, долго запрягают, но быстро э, женуть. Э, на самом деле, конечно, сейчас очень много объяснений, и э, украинцам, в том числе самим себе, что ну вот это такой период, и э, что какое-то время все-таки надо подождать. Я думаю, что ну каждый э, внутри заряжен на какой-то период, но, конечно, однозначно есть предел. Действительно, и курсу э, росту, дев, девальвации, скажем так, и гривни, и э, тем, что все время вот предупреждают про отопление, про тепло, про зиму. Но я думаю, что э, на самом деле, ну не так долго, но какое-то время еще подождут. Что может быть чертой, ну да все, что угодно. Вы знаете, вот э, спичка, люб, любая спичка, знаете, в комнате. де є опасность взрива, вона може привести к Вриву. Ну от і з приводу часових уточнень, там я не знаю, зважаючи на психологічні біоритми українця, це може йти там місяці чи роки. От таке. Ну, якщо, от... ні, ну, я думаю, що місяці. Ні, ну, я думаю, що навіть ви знаєте, чесно, ну, ну все що угодно, я ще раз кажу. Тобто тут трудно прогнозувати, що навіть холодна, люта, не знаю, зима вот при каком-то отсутствии вот да, даже проявлений беспокойства о, о украинцах она может служить катализатором. То есть если мы будем видеть, что действительно идет какая-то реальная забота, реальное беспокойство, что стараются к чему-то прийти, я думаю, что еще будем ждать. А mm -hmm. если мы увидим, что большинство, так и остается разговорами, и даже не то, что на бумаге, а вообще нигде не зафиксировано и никуда не движется, то знаете, мы взбиваем не молоко, чтобы превратить его в масло и твердо стать, а взбиваем в воду. Вот я думаю, что даже вот еще раз скажу, повторится холодная зима. если Вона буде дійсно така, може послужити каталізатором. не ні, годи. Да, я з вами, в принципі, згоден, що Українець згоден терпіти ради 에, найвищого блага, але якщо бачить, що його поважають, і є справедливість.